أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Иншаллах, завтра Ахмадийская мусульманская община Великобритании проведет мероприятие по случаю столетнего юбилея лондонской мечети Фазл. На это мероприятие также приглашены и наши соседи, не мусульмане и не Ахмади. Мечеть Фазл имеет историческое значение в том смысле, что это первая мечеть, которая была построена в центре христианства, и затем оттуда началось широкое проповедование и распространение ислама среди людей. Сегодня наши противники утверждают, что Ахмадият, упаси Аллах, является ростком, выращенным англичанами. Однако удивительно то, что посредством этого самого растения проявляются слабости религии людей, живущих на Западе. Им также проповедуется красота ислама. Таким образом, противники не смогли получить возможность проповедовать так, как это делали мы. Да, до строительства мечети Фазл в Уокинге была построена мечеть. Эту мечеть построил знаменитый востоковед Готлиб Вильгельм Лейтнер, который ушел с должности директора Oriental College, колледжа по востоковедению в Лахоре. Затем он вернулся в Англию и в 1889 году построил мечеть в Уокинге. Это странное совпадение, но это произошло именно в тот год, когда была основана Ахмадийская мусульманская община, основателем которой стал Хазрат Мирза Гулям Ахмад, Мессия обетованный, мир ему. Этот знаменитый профессор вместе с этим также основал Институт востоковедения, чтобы мусульмане могли получать религиозные знания и совершать богослужения. Правительница города Бхопал Бегим Шах Джахан выделила крупную сумму на строительство этой мечети. Поэтому эта мечеть была названа ее именем. Говоря коротко, этот профессор умер в 1899 году, и эта мечеть была закрыта. Позаботиться об этой мечети было некому. Затем, в период хазрата первого халифа обетованного Мессии, Хаджа Камалуддин Сахиб прибыл в это место. Он попытался открыть эту мечеть, и ему удалось это. Он написал хазрату первому халифу обетованного Мессии о том, что для этой мечети был создан специальный фонд, и его избрали смотрителем этого фонда. Затем в этой мечети снова стали совершать богослужения. Когда эту мечеть открыли, Чодри Зафруллах хан Сахиб вместе с Хаджа Камалуддин Сахибом посетили ее. Они совершили там и дополнительные молитвы, и много других молитв.
Спустя некоторое время после этого Хазрат Обетованный Реформатор призвал к этому всех миссионеров, хотя у него не было достаточно финансовых средств для отправки их за рубеж. Однако после некоторых таких попыток туда был отправлен Хазрат Чодри Фатих Мухаммад Сахиб Сиял. Он некоторое время прослужил вместе с Хаджа Сахибом. Затем, после смерти Хазрата первого халифа обетованного Мессии, Хаджа Сахиб не принес обета верности Хазрата второму халифу обетованного Мессии. По этой причине Хазрат Чодри Фатих Мухаммад Сиял Сахиб оставил его, отправившись в другое место. Одним словом, это был рассказ о мечети в Уокинге. Однако постоянной мечетью, которая была построена мусульманами или Ахмадийской мусульманской общиной, стала мечеть Фазл. Без сомнения, сегодня в Лондоне, в Великобритании и в других западных странах есть много мусульманских мечетей. Однако чести называться первой мечетью в Великобритании удостоилась мечеть Фазл. Мечети, которые находятся здесь, не распространяют прекрасное учение ислама в западных странах и по всему миру так, как это делают ахмадийские мечети. Прекрасное учение ислама – это такое учение, посредством которого распространяется послание любви, преданности, мира и примирения. Все остальные мечети на Западе были построены с помощью правительств других стран и иногда с помощью некоторых других мусульманских стран. Таким образом, они продолжают финансировать эти мечети, однако по милости Всевышнего Аллаха, этой чести называться первой мечетью в Великобритании удостоилась только Ахмадийская мусульманская община, поскольку она не получает финансирования ни от кого. С другой стороны, мечети, которые были построены с помощью правительств, до сих пор нуждаются в государственном финансировании, как это происходит и здесь, в Великобритании. Достоинство Ахмадийской мусульманской общины состоит в том, что мечети общины построены на пожертвования мусульман Ахмадии. По милости Всевышнего Аллаха, сейчас в Великобритании, благодаря пожертвованиям членов общины, построены десятки мечетей. Также и в других западных странах было построено большое количество мечетей. Одним словом, сегодня я расскажу о мечети Фазл. Польза от церемонии празднования столетия мечети или важности этого повествования будет обретена тогда, когда мы исполним истинное предназначение мечети, заполнив ее людьми, изменив их духовное состояние. Необходимо развиваться в своих отношениях со Всевышним Аллахом и связать своих потомков с мечетью. Мы должны выполнять свои обязанности в отношении ислама, поэтому каждый мусульманин Ахмади должен помнить о том, что нельзя стать счастливым, организовывая какое-либо мероприятие и зажигая на нем свечи. Вместо этого лучше выполнять свои обязанности в отношении этой мечети. Обратите внимание на ее историю, поразмыслите о ней и о своем духовном состоянии. Главное, о чем я хочу сказать в связи с этим, это то, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему очень много говорил о распространении ислама на Западе. Это и является основой наших проповедей. В одном месте, в связи с его видением относительно распространения ислама на Западе, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Мы верим, что солнце взойдет на Западе, однако в одном из снов нашему смиренному слуге было раскрыто, что восход солнца на Западе означает то, что теперь западные страны, которые с древних времен находятся во мраке и заблуждении неверия, будут озарены солнцем праведности. Они обретут свою часть ислама». Хазрат Обетованный Мессия мир ему очень смело высказался об этом. Поэтому, иншаллах, нам следует надеяться, что ислам распространится в этих странах. Еще в одном из своих пророчеств Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрек: «Я видел себя стоящим на минбаре в Лондоне
и я являл праведность ислама в своей речи на английском языке, полной фактов и доводов. После этого я поймал множество птиц, которые сидели на небольших деревьях. Все они были белого цвета, они обладали телами, похожими на тело куропатки. Я дал следующее толкование своего сна. Мои писания распространятся среди этих людей, и многие праведные англичане окажутся во власти истины. В действительности до сих пор было очень мало общего между западными странами и религиозными ценностями. Словно Всевышний Аллах одарил азиатский континент религией мудрости, а Европу и Америку – мирской мудростью. Вереница пророков от начала до конца оставалась в азиатской части, и они также обрели благословение Божьего владычества. Теперь же Всевышний Аллах желает обратиться с милостью к ним. То есть Всевышний Аллах желает обратиться с милостью к людям в западных странах. Одним словом, это изречение, желание, мольбы и благая весть Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Это именно то дело, ради совершения которого Ахмадийская мусульманская община в Великобритании, США и в других западных странах по всему миру распространяет истинное послание ислама. Мечеть Фазл была построена именно для достижения этих целей. Как я уже говорил, Хаджа Камалуддин Сахиб заранее прибыл в мечеть Уокинга. Однако он не принес своего баята обета верности институту Ахмадийского халифата после смерти Хазрата первого халифа Обетованного Мессии. По этой причине Хазрат Чодри Фатих Мухаммад Сиял Сахиб, который в то время служил вместе с ним, почувствовав, что теперь им будет трудно работать вместе, оставив его, отправился в другое место, где стал проповедовать учение и распространять послание Ахмадийской мусульманской общины. По милости Всевышнего Аллаха он добился успеха в этом деле. Мы можем сказать, что Хазрат Чодри Фатих Мухаммад Сиял был первым миссионером Ахмадийской мусульманской общины, прибывшим сюда. Первым плодом, который был обретен им, стал господин Куриу, журналист по профессии. Он стал мусульманином, и после него более десятка людей стали мусульманами Ахмадии. Чодри Сахиб в основном проповедовал посредством лекций. Он распространял послание ислама посредством посещения разных мест и выступлений в различных клубах и общественных местах. После этого Хазрат, второй халиф Обетованного Мессии, вызвал его обратно в Кадьян и вместо него в качестве миссионера направил в Лондон Кази Абдуллу Сахиба, который был сподвижником Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Он прослужил здесь в течение некоторого времени, и когда началась война, ему было трудно служить при таких обстоятельствах. Здесь речь идет о Первой мировой войне. В то время было трудно проповедовать. Однако эти люди продолжали проповедовать. Дом на улице Стар был взят в аренду во времена Кази Сахиба в качестве постоянного места проповедования. В истории также написано, что Хазрат, второй халиф Обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, направил туда Хазрата Муфтия Мухаммад Садыка Сахиба в качестве миссионера, пока Кази Сахиб находился там. Он находился здесь с 1917 по январь 1920 года. В 1919 году сюда снова были отправлены Хазрат Чодри Фатих Мухаммад Сиял и Мольви Абдурахим Найер. Они оба служили с великой самоотверженностью и проповедовали учение Ахмадията. В 1920 году Хазрат, второй халиф Обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, повелел Хазрату Чодри Фатих Мухаммад Сиялу выкупить землю, на которой можно было построить мечеть и начать работу по строительству постоянного миссионерского дома общины. В итоге, после необходимых усилий, была выкуплена земля в районе Патни за сумму больше 2200 фунтов стерлингов.
Когда Хазрат второй халиф получил весть об этом, он находился в местности Даль-Хози. И он лично организовал мероприятие по этому случаю и сам дал название этой мечети. Он назвал ее мечетью Фазл. После этого было сделано объявление о сборе как можно большей суммы на строительство этой мечети. Хазрат Чодри Фатих Мухаммад Сиял выкупил эту землю у одного иудея. Сейчас там уже много новых построек, но в то время там стоял только один дом на участке около 100 соток. История свидетельствует о том, как строилась и развивалась эта мечеть. Во время выставки в Уэмбли в 1924 году некоторым уважаемым людям в голову пришла мысль о том, что вместе с этой всемирной выставкой необходимо провести выставку различных мировых религий, поскольку христианская религия была уже хорошо известна людям на Западе, было необходимо собрать всю информацию относительно других религий, а также пригласить сюда их представителей, чтобы они прочитали лекции о своих религиях. С этой целью был приглашен Маулви Абдурахим Наир Сахиб, который в то время служил здесь миссионером, чтобы прочитать лекцию от имени Ахмадийской мусульманской общины. Маулви Сахиб проинформировал об этом центр общины в Кадиане. Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, приняв это приглашение, ответил, что отправит из Кадиана своего представителя, который разъяснит достоинство ислама. Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, в связи с этим написал статью. В ней он описал достоинство ислама и истинное учение ислама. Эта статья со временем превратилась в большую книгу. Сейчас она издана под названием «Ахмадият. Истинный ислам». Одним словом, после этого был собран совет представителей Ахмадийской мусульманской общины, на котором Хазрат Мирза Башир Ахмад и Хазрат Абдурахим Дард Сахиб выступили с предложением, что Хазрату второму халифу необходимо лично посетить это мероприятие, вместо того, чтобы отправлять туда своих представителей. Они также предложили, чтобы некоторые сподвижники сопровождали его в этом деле. После этого было решено, что Хузур лично посетит Великобританию. Он должен был отправиться в Европу, посетив по пути Дамаск, Египет и так далее. Он должен был взять с собой несколько человек, в том числе Хазрата Чодри Зафрулу Хан Сахиба и Хазрата Мирзу Шариф Ахмад Сахиба. Они отправились туда за свой счет. Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, оплатил часть своей поездки из собственных средств. Одним словом, Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, достиг Великобритании, посетив по пути Дамаск, Египет, Италию, Швейцарию и Францию. Он прибыл сюда 22 августа 1924 года. Интересен и тот факт, что его благословенное прибытие было показано ему во сне, в котором он высадился на берегу моря в Англии и стоял на деревянном пирсе, глядя по сторонам, подобно победоносному адмиралу. В этот момент он услышал голос, который назвал его Вильгельмом, завоевателем, словно духовная победа над Великобританией была связана с прибытием туда Хузура. Газеты широко осветили поездку и прибытие Хузура в Великобританию. Он прибыл на лондонский вокзал Виктория, то есть из порта он сразу направился на вокзал Виктория. Оттуда Хузур и его группа прибыла к знаменитому собору Святого Павла, который также является самым великим собором Великобритании. Хузур остановился там и, стоя перед собором, вознес мольбу за духовную победу ислама и единобожия. Только после этого он вошел в город вместе со своим сопровождением. Для его проживания уже было подготовлено помещение. Это был хороший большой дом, который был взят в аренду. В это время Ахмадийская мусульманская община получила известность благодаря статьям о религиозной конференции, личным встречам с Хузуром, его публичным лекциям и мученической смерти Хазрата Ниматулла Хан Сахиба, который был забит камнями в Кабуле за свою веру. Эти новости были освещены во многих газетах. После всех этих мероприятий наступила очередь для закладки фундамента мечети. По милости Всевышнего Аллаха и это дело было совершено великолепно и эффективно.
В истории об этой мечети написано, что в начале процесса проповедования за границей идея строительства мечети первой пришла в голову Хазрата второго халифа обетованного Мессии, поскольку от частой смены помещений страдал эффект проповедования, то есть был необходим постоянный центр общины. Если постоянно снимать дома в аренду и переезжать с места на место, то желаемого эффекта не будет. Поэтому он подумал, что для общины необходим постоянный центр. Однако эта задача была сложной, и практическое воплощение этого плана не могло осуществиться до 1919 года. В то время были определенные финансовые трудности и трудности в приобретении для наших целей достаточного по площади участка земли в Лондоне по соседству с благородными людьми. Эта земля должна была быть свободной от каких-либо юридических условий и ограничений. Все это было препятствием для покупки земли и помещений, где можно было построить здание по своему желанию. Все эти условия должны были быть выполнены. Самой главной проблемой, стоящей на пути этого, было привлечение внимания людей к строительству и охране объекта. Однако Всевышний Аллах организовал все это наилучшим образом. Прежде всего, было необходимо собрать финансовые средства для строительства. Случилось так, что после окончания войны курс фунта стерлингов понизился. Когда стоимость фунта снизилась намного, сердце Хазрата второго халифа обетованного Мессии почувствовало сильную мотивацию воспользоваться этой возможностью, и он решил ею воспользоваться. 6 января 1920 года, после совершения намаза Зухр, думая об этом, он уже хотел уйти, но в это время некоторые люди, которые опоздали, совершали намаз в мечети, и из-за них путь к выходу был перекрыт. Поэтому Хузур оставался на месте после совершения намаза. Находясь там, он обратился к руководителю финансового отдела Назир Байтуль-Мал и сказал ему, чтобы он взял в долг 14 или 15 тысяч рупий и отправил их в Лондон, поскольку из-за понижения курса фунта после обмена рупий на фунты получится много фунтов. Вернувшись после этого к себе домой, он придал окончательную форму своему замыслу и в письменной форме дал распоряжение руководителю финансового отдела об отправке 30 тысяч рупий вместо 14 или 15 тысяч. И вместо слова «долг» он написал «чанда», то есть «пожертвование». По словам Хузура, все это происходило словно само по себе. Он написал это распоряжение и передал его руководителю финансового отдела в тот же день после намаза Аср. Он также сказал ему, что люди должны собраться после намаза Магриб. В мечети Мубарак в то время было мало места, и до объявления оставалось очень мало времени. Согласно этому распоряжению Хузура, в первый день было собрано 6 тысяч рупий. На следующий день Хузур дал это же распоряжение женской организации общины. Затем, во время намаза Аср в мечети Аль-Акса он объявил о своем распоряжении среди мужчин, и 5 января 1920 года он сделал общее объявление на пятничной проповеди. Таким образом, к 12 января пожертвования только из Кадьяна достигли суммы в 12 тысяч рупий. Бедная община Кадьяна совершила великое пожертвование и собрала необходимые средства. В связи с этим Хузур сказал, «Сбор таких средств бедной общины не мог осуществиться без особой Божьей помощи. Я верю, что в это время особая милость Всевышнего Аллаха была связана с пожертвованием». Хузур поясняет, он сказал, что волнение общины было ощутимым, и правильно судить об этом могут только те, кто видел все это своими собственными глазами. Все члены общины, и мужчины, и женщины, жертвовали с истинным духом жертвенности. Один мальчик, сын бедного и трудолюбивого человека, сказал, что смог сэкономить 13,5 рупий. В те времена 13,5 рупий имели значение, и в соответствии с упавшим курсом фунта получилось 1,5 фунта.
Одним словом, он сказал, что сэкономил 13,5 рупий и отправляет их в качестве пожертвования. Хазрат обетованный реформатор продолжил. Неизвестно, с каким намерением этот мальчик сэкономил эти 13,5 рупий, но его религиозное рвение принесло в жертву его амбиции вместе с деньгами на пути Бога. Количество людей, участвующих в этом пожертвовании, продолжало увеличиваться. После этого Хазрат обетованный реформатор отдал распоряжение об этом в Гударспур, в Лахор и еще в одно место. Он подумал, что в этих 3 районах будет собрано 30 тысяч рупий. По его словам, он опасался, что другие общины будут жаловаться в связи с тем, что они ничего не слышали об этом, поэтому он увеличил сумму до 100 тысяч рупий, чтобы все люди смогли обрести награду. Один человек написал Хазрату обетованному реформатору: «Помолитесь за меня, чтобы Всевышний Аллах сделал меня успешным в достижении моих целей в моем деле. В благодарность за это я пожертвую все свои средства для строительства мечети за границей». Хазрат обетованный реформатор не разрешил ему это, поскольку не хотел лишать награды за это других. Одним словом, эти средства стали собираться. Все эти средства общей суммы 3468 фунтов стерлингов были отправлены в Великобританию посредством Индийского банка. Теперь подумайте о своих обстоятельствах сегодня и о том, какими они были в то время. Было собрано 52 тысячи рупий. Эта сумма была собрана в течение 1 недели. Затем позже туда были отправлены дополнительные средства. В это время курс фунта в очередной раз понизился, и благодаря этому после обмена получалось много фунтов. Курс фунта снизился с 15 до 6 рупий за 1 фунт. Как я уже сказал ранее, закладка фундамента мечети и ее строительство начались с момента прибытия сюда Хазрата обетованного реформатора. Первый камень в основании мечети был заложен 19 октября 1924 года. В истории было написано, что 18 октября 1924 года. Одна из газет опубликовала прогноз погоды, согласно которому погода должна быть хорошей и солнечной, однако Всевышний Аллах явил ошибочность этого прогноза и ясный довод своего существования. С утра пошел дождь, и когда Хазрат второй халиф обетованного Мессии был проинформирован об этом, он сказал: «Незачем беспокоиться, это очень хорошо, ведь при таких обстоятельствах на церемонию закладки фундамента придут только искренние люди. Завтра тоже прогнозируют дождь. Посмотрим, исполнится ли этот прогноз или нет. И, иншаллах, это мероприятие будет успешным». Там был установлен небольшой шатер, чтобы люди могли прослушать и увидеть всю программу с удобством. Приглашения были разосланы разным людям, в том числе членам парламента, лидерам, политикам и дипломатам. В этом мероприятии приняли участие самые разные люди. Времени было мало, и предполагалось, что людей придет немного. Однако пришло много гостей, в их числе были представители разных стран. Таким образом, это мероприятие прошло успешно во всех аспектах. Во время этой церемонии Хазрат второй халиф обетованного Мессии стоял там, где должен был быть заложен фундамент. Хазрат Хафиз Рошен Али Сахиб процитировал 2 суры Священного Корана — Аль-Алла и Аль-Лейль перед обращением хузура. После этого Хазрат второй халиф обетованного Мессии произнес проповедь и сказал: «Сегодня все мы собрались для выполнения дела совершенно уникального по своей природе, то есть для закладки фундамента здания, которое строится только для того, чтобы поминать и поклоняться в нем той сущности, которая является Создателем мира. В этом месте все люди становятся одинаковыми, независимо от того, к какой стране они принадлежат, под какой властью они живут и на каком языке они говорят. Эта сущность является центральной точкой, и при ней не возникает вопроса о величественном и ничтожном черном и белом, о Востоке и Западе, поскольку по мере приближения к ней исчезают разногласия и увеличивается единство.
Здание, для закладки фундамента которого мы собрались здесь сегодня, является знаком единства и согласия. Своим существованием оно обращает наше внимание на тот факт, что наше происхождение и наш источник едины. Поэтому нам не следует спорить и причинять друг другу вред из-за наших разногласий. Разногласия случаются, и в этом мире не существует вещей без разногласий. Скорее всего, это хорошо. Как сказал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разногласия являются знаком милости Всевышнего Аллаха, а не вреда. Однако, что плохо, так это нетерпимость. Это означает, что если есть разногласия и отсутствует терпение, то это плохо. То есть каждый хочет, чтобы все соглашались только с ним. Это означает, чтобы не было разногласий, а было соглашательство только с ним. То есть его желание должно быть пределом согласия. Так не должно быть, поскольку разногласие — это признак развития и прогресса. Если в человеке зародится это, то успех становится совсем близким. Человек должен быть терпеливым. Люди говорят, что разногласие — это плохо. Если несогласие — это плохо, то какой смысл в терпимости? Терпимость проявляется тогда, когда проявляется разногласие в чем-то. В этом случае человек должен проявлять терпение и не стараться навредить другому. Одним словом, об этом следует помнить всегда. То, в чем действительно нуждается мир, так это в проявлении терпимости. То есть люди, имеющие разные убеждения и разные принципы, жили с любовью друг к другу. Несомненно, каждый человек имеет право призывать других к тому делу, которое он считает полезным для себя, поскольку без проповедования невозможно обрести развитие в сфере знания. Однако никто не имеет права изменить слова и поступки другого человека, пока не изменит его сердце, либо в некоторых случаях попытается причинить ему вред, поскольку он не согласен с ним по тому или иному вопросу, и это неправильно. Будет неправильно, если вы измените свои слова и действия под принуждением. Мечеть строится для создания именно этого духа взаимной любви и уважения. Ислам назвал мечеть домом Аллаха. То есть это такой дом, из которого человек не вправе изгоняться по причине своего разногласия с кем-либо, или он не может причинять боль кому-то, поскольку это не его дом, а дом Бога. Хузур поясняет, однако сегодня пакистанские муллы думают, что они имеют право говорить все, что они пожелают. Они также запрещают мусульманам Ахмади посещать мечети. Мечеть — это дом Бога, который является и его Богом, и Богом его врага. В Священном Коране Всевышний Аллах изрекает: «И кто нечестивее того, кто запрещает мечети Аллаха, чтобы поминалось в них имя Его, и стремится к опустошению их». В настоящее время пакистанские муллы совершают такую жестокость якобы во имя ислама. Одним словом, Хазрат Обетованный Реформатор далее сказал: «Историей доказано, как однажды на встречу с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыла делегация христиан из Йемена. Во время беседы с ним наступило время их молитвы, и они попросили у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выйти помолиться на улицу. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал им, что им нет необходимости выходить на улицу для совершения богослужения. Он сказал им: молитесь в нашей мечети.
Учение Священного Корана и поступки посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, доказывают, что двери исламской мечети открыты для каждого человека, желающего поклоняться Всевышнему Богу. Исламские мечети являются центральной точкой объединения людей различного вероисповедания. Именно с таким духом и с такими чувствами, которые были упомянуты мною выше, Ахмадийская мусульманская община решила построить эту мечеть. Сегодня я закладываю фундамент такой мечети. Однако прежде чем положить первый камень в ее основание, я хочу объявить, что мечеть строится только для поклонения Всевышнему Богу, чтобы в мире была установлена любовь ко Всевышнему Богу, чтобы люди обращались к религии, без которой не может быть истинного прогресса. Мы никогда не будем мешать тем, кто мешает поклоняться Всевышнему Богу, при условии, что он будет соблюдать правила, которые предписаны администратором этой мечети, и он не будет мешать поклонению тех, кто построил эту мечеть для удовлетворения своих религиозных потребностей. Я убежден в том, что именно такой дух терпимости будет зарожден посредством этой мечети, и он поможет устранить смуты и беспокойство в мире. Он поможет установить мир и порядок во всем мире. Скоро наступят дни, когда люди перестанут воевать и будут жить вместе с любовью и привязанностью. Тогда весь мир поймет, что Создатель всего живого един, и им следует жить друг с другом с еще большей любовью и привязанностью, чем родные братья и сестры. Вместо того, чтобы быть препятствием в развитии друг друга, они должны помогать друг другу в этом развитии. Поскольку Отец не любит, чтобы его дети ссорились друг с другом, также и Всевышний Бог никогда не полюбит, чтобы его творения воевали друг с другом. Войны происходят из-за удаленности от Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах не спаслал Хазрата Обетованного Мессию, мир ему, именно с этой целью, чтобы объединить их и обратить их внимание ко Всевышнему Аллаху, чтобы устранить взаимные разногласия и чтобы создать между ними единство и любовь. Поэтому Ахмадийская мусульманская община по милости Всевышнего Аллаха будет стараться избавить мир от всех этнических и политических войн. Мы надеемся, что все добросердечные и благородные люди, представляющие разные религии и разные страны, помогут Ахмадийской мусульманской общине в ее усилиях по установлению мира. Признаки этого уже видны, поскольку сегодня здесь собрались уважаемые люди разных национальностей. Отсюда становится ясно, что мы объединяемся вместе. Сегодня, спустя 100 лет, мы видим, что по милости Всевышнего Аллаха многие люди из разных религий и национальностей посещают мероприятия Ахмадийской мусульманской общины и говорят, что все они становятся одним целым на платформе Ахмадийской мусульманской общины. Те, кто посещают мечеть Фазл, и те, кто сейчас находится там, должны прочитать объявление на ее стене. Это объявление повесил Хазрат второй халиф обетованного Мессии, и в нем написано: «Я, Мирза Башируддин Махмуд Ахмад Халифат Аль-Масих, глава Ахмадийской мусульманской общины, штаб-квартира которой находится в Кадьяне, Пенджаб, Индия, закладываю первый камень в фундамент этой мечети сегодня, 20 числа месяца Рабиуль-Авваль 1343 года по хиджре, стремясь снискать довольство Бога, чтобы Его имя было прославлено в Англии, а народ этой страны также мог насладиться благословениями, которые были дарованы нам. Я молю Бога, чтобы Он принял это скромное и искреннее усилие всех членов Ахмадийской мусульманской общины, и женщин, и мужчин, и чтобы Он предоставил средства для будущего процветания этой мечети, и чтобы Он сделал ее навеки центром распространения взглядов чистоты, благочестия, справедливости и любви, и чтобы это место стало солнцем духовного света, излучающим на эту страну и на все страны вокруг благословенные лучи небесного света посланника Аллаха Мухаммада, избранника Бога и печати пророков, и Ахмада, обетованного Мессии, пророка Бога, наместника и отражения Мухаммада, да пребудет мир и благословение Бога с ними обоими. Аминь. Надпись от 19 октября 1924 года.
Эти слова содержатся в объявлении, которое все вы читали. По милости Всевышнего Аллаха, с этими мольбами был заложен фундамент мечети Фазл. Различные газеты опубликовали репортажи с этого мероприятия. Они также опубликовали разные цитаты из речи Хазрата Обетованного Реформатора и высоко оценили деятельность нашей общины. Я всего лишь кратко изложил некоторые моменты из его речи и коротко рассказал об этом. Подробное описание этого занимает много страниц. Кто желает прочитать об этом, могут прочитать это в оригинале. Наконец, через 2 года эта мечеть была построена. Ее открытие состоялось в 1926 году, и открыть ее должен был шейх Фейсал, который в то время был еще принцем. Его отец разрешил ему открыть нашу мечеть, однако после реакции мусульман король остановил его. Таким образом, мечеть открыл шейх Абдул-Кадир Сахиб. Он четко сказал, что не является мусульманином Ахмади, но несмотря на это, они хотят служить исламу. Согласно его словам, поэтому мы должны помогать друг другу, преодолевая все эти разногласия. Одним словом, он проявил свою смелость и открытость своего сердца. Пусть Всевышний Аллах одарит его наградой за это. Это была краткая история строительства мечети Фазл. Целью ее строительства является распространение ислама на Западе. Сегодня, как я уже упоминал выше, мы отмечаем 100-летний юбилей мечети Фазл. Мы делаем это не ради достижения какой-то мирской цели. Напротив, как я показал это из речи Хазрата Обетованного Мессии мир ему и Хазрата Обетованного Реформатора, эта мечеть является тем местом, где люди должны собираться только для поклонения Всевышнему Аллаху и ради соблюдения прав друг друга. Улучшайте свое духовное состояние. Повышайте свою нравственность. В эту эпоху, когда люди забыли Бога, важность мечети стала еще более возвышенной. Согласно учению Всевышнего Аллаха, целью рождения человека является поклонение Богу, и именно от этого мы далеко отходим. Поэтому сегодня мы должны стараться выполнять свою обязанность поклонения Богу. Мы также должны обратить внимание нашего окружения и нашего потомства на тот факт, что наша истинная жизнь и выживание зависит от поклонения Всевышнему Аллаху. Мы должны стать теми, кто выполняет свои обязанности перед Ним и выполняет свои обязанности в отношении Его творений. Мы должны следовать Его наставлениям. Только в этом случае мы сможем успешно привести мир к миру, гармонии и безопасности. И только тогда мы сможем жить в нем в мире и согласии. В противном случае не будет ничего, кроме беспорядков и смут. Это то, что мы видим сегодня. Каждый мусульманин Ахмади должен помнить об этой цели. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, изрек: «Избирайте для других то, что вы избираете для себя». Долгом каждого мусульманина Ахмади является распространение послания любви и мира во всем мире. В этом и состоит послание ислама. Сообщите об этом миру и подайте ему знак. В этом и состоит гарантия выживания всего человечества, и нет ничего иного, кроме этого. В противном случае будущие поколения окажутся в пропасти разрушения и уничтожения. Вполне возможно, что из-за этих войн будущие поколения станут калеками и инвалидами. Очень важно информировать людей об этом. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью соблюдать права этой мечети и всех других мечетей. Каждому мусульманину Ахмади следует посещать мечети и выполнять свои обязанности в отношении них, а также выполнять свои обязанности поклонения Богу. Каждый мусульманин Ахмади должен выполнять свои обязанности по распространению послания Всевышнего Аллаха. Он должен выполнять свои обязанности по проповедованию учения ислама. Он должен стать искренним мусульманином, ради которого Всевышний Аллах ниспослал посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. В настоящую эпоху Всевышний Аллах ниспослал праведного слугу посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, чтобы заново возродить ислам и чтобы в мире воцарилась власть единого Бога. Пусть по всему миру реет знамя посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Пусть Всевышний Аллах одарит нас такой возможностью. Аминь.
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झंडा दुनिया में लहराए। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر